Друзья, с праздником вас, святым Пасхи. Вкусных куличей. Вкусных куличей. Да. Это здесь церковь. Конечно, вы не антихрист. Вот такая церковь. Православная такая, корпоративная. Православные, католики, там, там церковь. Следующая остановка – Светлановская площадь. Уважаемые пассажиры, во время движения не забывайте держаться за поручни. Это МАН 1485. 85, пойдем с 8-го. Светлановская площадь.